В звуках я вам дам одно из многих объяснений. The first one, Tekiah has one note. Первый звук, который вы услышите, называется ткия. Он состоит из одной ноты. Shofar сказать привет, hello. Это то, что шофар нам говорит привет, hello. Second is three notes. Shofar saying wake up, wake up, wake up. А следующая нота, которая звучит из шофара, означает проснись, проснись, проснись. Third note, Trua, the shofar is saying I'm happy, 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 happy. И следующие звуки, которые мы услышим из шофара, шофар будет нам говорить счастлив, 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 счастлив. The last note is called Tekiah Gedulah, and that is like Happy New Year. И последняя нота означает, она называется ткия гдала, и нам можно ее сравнить с тем, что шофар нам скажет с Новым годом. So I will say the name of the note. I want you to say it even louder, and the shofar will respond. Я буду называть звук, который произведет шофар. Вы сначала его произведите, а потом я повторю его на шофаре. Tekiah. Shivarim. Shivarim. Truah. The last one. И последнее. The longer you can do it, the longer we hear it, the more blessings for all who hear it. И существует такая традиция, чем длиннее будет этот звук, который издаст шофар, тем счастливее будет наступающий год. Also, there's an important mitzvah you must do with slichot. И очень важная заповедь, которую мы производим во время церемонии слихот. When the last note ends, когда закончится последний звук шофара, each person must wish to each other person hear these words. Каждый человек должен пожелать другому человеку следующие слова. Shana tova u'metuha, which means a good year and a sweet year. Что это означает? Хорошего и сладкого года. And it's not enough just to say the words with your lips. You have to mean it with your heart. И эти слова не сработают, если вы только говорите это и произносите, но у вас нет чувств, которые вы вкладываете в эти слова. Хорошего и сладкого года. So this is what you must do after the last note, which we're about to Как do. только закончится последний звук из шофара, бежите к тем, кому вы хотите сказать, и пожелайте искренне от всего сердца счастливого и сладкого года. Tekiah Gedolah. Tekiah Gedolah.